6 липня, субота. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться, тому що прекрасні кадри неймовірно красиво палають нафтопоробні бази Російської Федерації. Пане Романе, в ніч на 6 липня, безпілотники атакували дві нафтобази російські. Заявляють про станицю Павловську Краснодарського краю. Там нафтобаза Лукоїл, І також станиця Ленінградська теж Краснодарського краю. Міноборони. Но Российская Федерация, как всегда, говорит, что все беспилотники сбиты. Ну, хорошо горит, потому если они таким способом сбивают, ради бога, хоть каждый вечер сбивают или каждую ночь, чтобы только побольше горело. А горит, это нефтеперерабатывающая отрасль Российской Федерации. То есть основная, неважно, нефтебазы, это либо нефтеперерабатывающие заводы, либо станции перекачки или, допустим, загрузки нефти в судна, которые их перевозят. То есть неважно что, главное, чтобы горело. Почему? Потому что это основная отрасль, которая дает российской армии приток финансирования снаружи. Допустим, тот же новороссийский терминал, мы уже миллиарды раз об этом говорили, дает 60% выручки валютной при отгрузке российской нефти. Потому надо уничтожать. Добираемся до новороссийского терминала, даже как раз направление на Краснодарский край, Ростов, туда на Кубань, это как раз вот направление в сторону как раз новороссийского терминала. То есть выжигаются все емкости, которые могут как-то участвовать при перекачке, и нефтеперерабатывающие заводы. Рутинная работа уже с одной стороны, можно так сказать, хотя она не менее героическая каждый день, которые проводят наши спецслужбы, это такие санкции спецслужб Малюка Буданова, которые они накладывают, раз наложили, а сейчас просто уже продолжают, так сказать. Это, это усиление. Хотелось бы, конечно, побольше. Почему? Потому что надо обязательно масштабирование и важно не терять темп. Не давать противнику переформатироваться, собраться с мыслями, переключить потоки и так далее и тому подобное. Уничтожение углеводородки это такая же война, и такие же должны быть стратегические видения задач для ее выполнения, как и на поле боя. Потому вот спецслужбы, конечно, сейчас показывают класс тот, который, в принципе, должны показывать любая спецслужба. У нас их несколько подключилась очень мощно, мощно подключилась служба внешней разведки для выполнения такого рода задач. После того, как службу внешней разведки возглавил заместитель начальника главного управления разведки. То есть Гуровцы э, выполняют задачу в том числе и в СВР, и сейчас это такая синергия накопления информации, накопления определенных знаний, но ну, и дальше уже мы видим. это в дійстях вот отак это, в принципі довжні происходить. пане Романе. Ну і з'явилися графіки відключень світла, бумеранг на Росії. Прошу прокоментувати наших глядачів, що вони про це думають. А де це відбувається? Ростовська область, місто Новошахтинськ. Повідомляють напередодні безпілотники З 4 на 5 липня. Летіли вразили там також НПЗ під станцією. і що кажуть, що ввели всі області графіки відключення. Світла, а сама влада на місці заявляє панорма, що це наймасованіша атака безпілотників була по і по ростовській області спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на НПЗ та і кстати бази, яких там очень много тоже участвують в обшій системі производства. и переработки производства углеводородной компоненты российской. То есть именно они поставляют большинство того же, большее количество того же дизеля в российскую армию, та, которая сейчас находится на оккупированной территории Украины, авиационный керосин, ну, естественно, сами емкости используются для хранения, перекачки и логистики топлива. Потому это, естественно, один из основных тоже наших задач. Вот продолжается. Те же санкции продолжаются. Причем очень правильно и грамотно выбрано направление. Во-первых, это этот весь куст, если можно так сказать, там Ростовско-Краснодарский куст, он как раз и питает, с одной стороны, российскую армию, которая сейчас пытается захватить Украину, а с другой стороны, он же участвует в перекачке нефти через Новороссийский, и там еще несколько есть терминалов вдоль побережья Черного моря, российского побережья Черного моря. Потому для нас это очень важное направление, туда идут беспилотники, туда же уже заходили наши ракеты, «Нептуны» работали по некоторым терминалам и по некоторым НПЗ. То есть, по большому счету, правильно выбранное, правильно выбранное направление. Пане Романе, якщо говорити далі по території Російської Федерації, також в п'ятницю вчора відбулося відбулася атака на будівлю ФСБ в Воронівській області. Там одна людина загинула. Подробиць немає. Пресу туди не допускали. Але загалом, як ви вважаєте, наскільки це може розхитувати ситуацію всередині Росії, коли на саму будівлю ФСБ вже зброю нападають? Мы вчера и позавчера об этом говорили, то есть это уже такая система, системность уже видна в выполнении боевых задач. Это работа либо партизан, это, это движение разрастается по России, это, это работа сил сопротивления, особенно по ФСБ работают. Почему? Потому что в последнее время очень много в погибших в силах сопротивления, ну естественно в боях с ФСБшниками, в боях с правоохранителями российскими на северном Кавказе мы это видели, а там ребята они не забывают эти вещи, то есть российская федерация, которая вторглась на северный Кавказ, поработила Народы Северного Кавказа начинает э, ичкерцев, заканчивая ингушами и а, да, дагестанцами, естественно, вызывает противодействие. То есть, сейчас как раз э, понимая, что Российская империя ослаблена войной в Украине, что она завязла, загрузла в войне, понимая, что это все, вся эта война э, и противостояние приведет к развалу Российской э, империи. Сейчас эти силы сопротивления естественно увеличивают свои. В свое воздействие, то есть растет эта освободительная борьба. Естественно, гибнут ребята, гибнут и уходят к Аллаху. То есть, и этот вопрос, он решаться будет внутри России. То есть уничтожать будут ФСБшников. Не только ФСБшников, правоохранители. Это вот такая война, причем она с одной стороны партизанская, а с другой стороны это уже силы сопротивления которые будут наносить удары внутри, будут а вода камень точит. То есть вот это синергетический эффект, эффект накопления. По капельке, по капельке, в конце концов по одному, по два, по три российских мусора будут отминусовываться и в конце концов она просто развалится, потому что каждый Российский мент, каждый российский ФСБшник – это такая петля, которая сшивает Российскую империю. И вот по каждой петельке ее разбирать, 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 она на, на, расколется на куски, на лоскуты, которые в свое время она завоевала или захватила.